здоровья, счастья, любви, удачи и всех-всех благ. Thank you.
скажем? Раз, два, три. Ёлочка, гори! Нет. Давайте дружно. Может, кто-то прошептал из вас? А может, кто-то на ушко сказал? Ну-ка, дружнее. Пришла, ребята, елка, к вам на праздник в детский сад. Огоньков на мне так много. Ну, ах, как же красив мой наряд. Какая же ты елка? Ну, какая? Самая настоящая, новогодняя. Меня к вам из лесу Дед Мороз прислал, чтобы вы пели песни, стихи читали и возле елочки плясали. На елку совсем не похожа. Ну как же, ребята, не похожа? У новогодней елочки зеленые иголочки. Да. А снизу до макушки развешаны игрушки. Да. Лапы-то у елки куриные. Вы узнали, кто это? Кто это может быть в обличии называемой елочки? На улице-то она вроде и не похожа, правда, зелененькая, вся в огонечках. Маленькая Баба-Яга. Нет, да не Баба-Яга. Вот так всегда стараешься, собираешься, наряжаешься, а они обижают. А я так хотела к вам из лесу на праздник, а вы... Ну ладно, не расстраивайся. Сегодня Новый год, и все празднуют. Оставайся с нами, мы для тебя и станцуем, и поиграем с тобой. Будешь нашей елочкой. Мы очень рады, правда, дети? Да! Я так рада, стою по центру. Thank you.
какие подарки-то, елка? На Новый год? На Новый год подарки приносит вообще-то Дед Мороз и Снегурочка. Подарков нет, Деда Мороза нет, да? А, ну что, пока. Эй, елка, ты куда? Постой, елка! Ничего не понимаю, какая-то странная елка. Ой, дети, смотрите. Смотрите, какая волшебная звездочка. И сверкает. Я думаю, что эта звездочка, если мы последуем за ней, она нас приведет в волшебную сказку. Когда снежинки вдруг упадут с небес на земле, укроют улицы, тропинки и спрячут печь в лес. Скажу волшебные слова. Сказка в гости к нам пришла. Не будешь ты ругаться, а? Не будешь. Вот ты мне скажи, твоя правда.
людей в коряги превращает? Превращает, что с тобой? Вот и ты будешь, и цыц, и беречь мне тут. Вот, посмотри лучше, какой я тебе тут новогодний подарочек наколдовала. Это же ожерелье из сушеных мухоморов и пауков. Примерь-ка, примерь-ка, сейчас еще. Ну просто ужас! Бабушка, подбери вот это вот все, пожалуйста! Что? Я тебе говорю еще раз, я не хочу быть злой, вот этой вот всякой красивой. Я хочу быть белой и снежной. Какой? Белой и снежной! Белой и снежной? Снежным комом, что ли? Нет, вообще-то, я хочу быть белой и снежной, как Снегурочка. Снегурочка! Да. Снегурочка. Снегурочка! Вот ты же, Ёшка, молодец! Далеко пойдешь, Снегурочка! Я ж тебя в Снегурочку-то превращу! И к Деду Морозу-то мы с тобой пойдем. Он старый, ничего не заметит. И подарочки-то заберем, а? Открывай портал превращения! Заходи сюда, и не боись! Буду колдовать! Колдуй, баба, колдуй, дед, тройки сбоку ваших нет. Туз лиловый, снова бубновый. Не то, не то, не то, не то. Забыла память, старая забыла. Еще раз. Трое сбоку ваших нет. Туз бубновый, сноп лиловый. Подарки любят с малых лет. Снегурочке пошлю привет. Я голубь, я люблю жаркие объятия. Ой, ой, снежный кот, ты откуда взял тебя? Катись, беги отсюда. Куда Снегурочка твоя? Немножко Снегурочка куда и подевалась. От старая бабушка забыла, забыла. Буду колдовать заново. Ох, волшебное ты кольцо. Встрепенись, поднимись. Не подведи, колдую. Баба, колдуй, дед, трое сбоку ваших нет. Туз бубновый, сноп лиловый. Подарки любят с малых лет. Снегурочке пошлю привет! Красота-то какая! Бабуля, ты вообще супер! Смотри, какая получилась белая, какая снежная. Ты белоснежная, ты белоснежная. Только знаешь, что время не терять нельзя. Надо посмотреть, здесь не будет такой. Погоди-ка, сейчас достану. Ой. Своё блюдечко с голубой каёмочкой. Катись, яблочко, да по каёмочке. Бабушка, чуть ничего не видно. Бабушка, а? Ты вообще-то прошлый век. Знаешь, прошлый век, а это убери, не позорься, пожалуйста. Куда убери? А что, как смотреть-то, как всё узнали? Ой, подожди-ка, погоди-ка, что ты, что есть, говоришь, что нет? Скорее. Да, смотри-то. Экран, включись. Ой, Снегурка появилась. И снежный ком с ней. Бабушка, смотри, не дружишь. Вот, дружа, да, дружа. Да куда? Детский садников собрались. Ой, ты смотри, веселятся. Подарки наши, наши там где-то упрячут, да? Принесут ее, а нам и не достанется. Ой, надо уже скорее Снегурку-то остановить. Выключаю. Выключается, не выключай. Отдайте, о, заработала техника. Ну, что ж, я хочу сказать, надо лететь-то быстро. Отсюда и новые технологии. Полетим-то на старых. Самолеты-то, извините, нынче дороги. Не везде летают. Так что полетим-ка мы там где-то, вон, моя метелка, появись! Метелка!
боимся мы, Снегурочка, мороза. Мы люди веселые, добрые, веселье мы согреваемся. Мы такой для тебя танец исполним. Правда, дети? Да. С удовольствием посмотрим. Спасибо.
лавки, вылезайте из-под лавки, вы Снегурку опоите, сон глубокий погрузите. Ребята, что же нам делать-то? Снегурочку заколдовали. Неужели мы с вами и подарков не дождемся? Нам, наверное, надо кого-то позвать. Как вы думаете, кого? Я тоже думаю, Деда Мороза. Давайте дружно позовем Деда Мороза. Дед Мороз, приходи. Раз, два, три. Дед Мороз, приходи! А еще раз. Задержался. Все готово, вижу, в зале. Так чего тогда нам ждать? Можно праздник начинать. Здравствуй, дедушка. Здравствуй, внученька. Ну-ка проверь, горит ли елочка в зале? Нет, не горит. Мы оплошность ту исправим и детишек позабавим. Елочку зажжем сейчас, скажем дружно, раз, два. Что-то слышу я, не все сказали. Неправильные у тебя стихи, внученька. И вообще, как-то ты странно одета. Не похожа ты на мою внучку. Колготки я могу. Ребята, а что с моей внученькой случилось? Кто-нибудь знает? Она ее заколдовала. Баба-яга! Где ж нам эту бабу-ягу-то искать? Ах, вот она, под елочкой спряталась. Баба-яга, ай-яй-яй. Соня, пожалуйста, это секретик. А ну, говори, где моя внученька? Где Мороз, дети мой, в моей избушке спит? Надо расколдовывать. А не могу, Мороз, дети мой, не могу. Что значит не могу? Почему? Ее теперь никто не расколдует, она потому что дивные сны видит. А я заклинание забыла. Память старая, уже не помню. Ох, что-то не то. А ну расколдовывай, а то худо тебе будет. Напугали. Испугали бабку Лёшку. Так? Испугали. Я же сама колдовством владею. Сейчас как превращу вас всех в огонь. Лягушек, дай съем. Отдай Снегурочку. Нет, не отдам. Ты еще тут. А давайте, ребята, сами напугаем бабу-ягу. Как вы думаете, чего боится баба-яга? Ничего не боится. Звонкого смеха. Посмеемся же. Ха-ха-ха.
боится топота детских ножек. А сейчас мы танец веселый заведем. Бабу-Ягу и заведем. Выходите, ребята, танцевать. Снегурочка! А что же это с ней?
сплошнее. Не видит душа нервы, спит она, душа не видит, спит. Расколдовывай. Я ж тебе говорю, не могу. Ты меня не забыла. Да как забыла? Да вот так память старая. Не могла ты забыть. Расколдовывай тебе. Не могу. Лёшка, ты чё это? Лёшка, ничего ты не знаешь, никто не знает. Спит она и всё. Чё? Ах ты, баба Яга, хитрить вздумала. Хитрить-то вздумала. Ну, тогда получи. Все трибуны летите. Бабку Ёшку закрутите. Ой, бабку унесите мне подальше. Тебя расколдовать. Много добрых слов сказать, добрых и снежных. Ну помоги нам, Ёшка, помоги. Как же ты это сделаешь? Нет, сундучок красивый. Добрые слова зим не называйте, а вы родителям помогайте вам. Снегурочка, чего так тихо? Скажем спасибо Ёшке за помощь. Спасибо. Дружно спасибо, Ёшка. Ну что, ребята, а теперь встанем дружно в паровоз. Встретим.